Лея выросла в забытом Богом уголке, где бедность передавалась по наследству, как фамильная реликвия. 18 лет, и мир вокруг нее не предлагал ничего, кроме пыльных дорог и долгов отца. Когда он проиграл последнюю землю, единственным, что у него осталось, была она. Ее передали одинокому фермеру, мужчине по имени Якоб, который жил на краю деревни. Суровый, молчаливый, с потемневшим прошлым, он давно стал объектом слухов. Говорили, что он опасен, что он сошел с ума после того, как потерял семью. Люди считали, что теперь он купил себе девственницу, чтобы запереть ее в доме или в подвале. Лея прибыла на ферму с ужасом в сердце. Ей казалось, что впереди лишь страдания. Она ждала боли, власти, насилия. Но вместо этого получила тишину. Ей дали комнату, чистую постель и еду на столе. Не было ни прикосновений, ни взглядов, полных ожидания. Только вежливая отстраненность. Прошли дни, затем недели. Никаких требований, никаких условий. Якоб просто продолжал заниматься хозяйством, иногда приглашая ее помочь, но не настаивал. Он учил ее работать с землей, делился знаниями, не требуя ничего взамен. Он не смотрел на нее, как на плату за одиночество, он просто был рядом, не нарушая границ. Сначала Лея не доверяла, потом начала чувствовать странную свободу. Она впервые в жизни могла выбирать, идти ли в поле или остаться в доме, говорить или молчать, быть собой или не быть вовсе. Со временем она стала частью этой земли. Поля, которые раньше казались ей чужими, стали домом. Утренний туман стал привычным спутником, а птицы, рассаженные по веткам, свидетелями ее нового начала. Окружающие сначала шептались. В их глазах она была жертвой, игрушкой, платой за долги. Но год спустя все изменилось. Лея стала хозяйкой фермы, уверенной, самостоятельной, живущей по собственным правилам. В ее глазах больше не было страха, только достоинство и тишина, полная силы. Она не принадлежала никому. Ее не спасали, не держали, не покупали. Она выбрала остаться. Не ради кого-то, ради себя. И это было куда сильнее, чем любые узы или обещания. Так заброшенное поле стало полем свободы. А одинокий фермер человеком, который, не прикасаясь, дал больше, чем могли все остальные вместе взятые. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.